Британская полиция ищет подозреваемых. Пропалестинские активисты проникли на базу королевских ВВС и повредили 2 самолета красной краской. Военные со своей стороны пересматривают меры безопасности после того, как активистам удалось покинуть базу Бриз-Нортон беспрепятственно. Группа Palestine Action заявила, что 2 ее членов на электрических скутерах подъехали к самолетам Voyager и распылили краску в турбинные двигатели с помощью переделанных огнетушителей. Они также использовали ломы, чтобы нанести дополнительный ущерб. В своем заявлении группа осудила британское правительство за то, что оно продолжает отправлять военное оборудование в Израиль, несмотря на публичную критику его действий в Газе.